Я его слышу вот все-таки из генератора. Да. Вон я вижу вращающуюся часть какую-то. Да, и там вот, крыльчатка стоит. и вот я от нее. В другую сторону нет. А, тоже есть, да? Не, в другую нету. А в ту есть, да? Ну, ремень туда вращается, вот оно и дает.